Мої вітання глядачам телеканалу Ради. Ефірі, програма Власний погляд гість нашої студії, новообраний народний депутат України від об'єднання самопоміч, легендарний комбат Донбасу Семен Семенченко. Я вітаю вас в нашій студії. І перше питання, напевно, буде традиційне, яке вам часто доводиться так слухати, чути, оскільки ви знаєте, що насправді сьогодні відбувається в гарячці в гарячій точці України. Там сьогодні все-таки антитерористична операція чи справжня війна. Там война. Сегодня буквально в 15 километрах от штаба, это Харьковская область в том числе, машина моего заместителя была обстрелена. Это не зона АТО, внимательно. И ранен один человек. Мы сейчас находимся в Луганской области, на той территории, где сепаратисты спокойно ходят через блокпосты, как гости в наши города и села где они на своей территории, которую они считают своей, чувствуют себя абсолютно спокойно, где работают грады, где работают орудия, ну, где люди очень не уверены, что завтра эта земля будет ихней. Мы сейчас там. А какая ситуация? Ну, ситуация такая, что люди на Донбассе чувствуют себя брошенными. Многие люди. Очень многие люди не поддерживают Украину. Очень многие люди, которые являются украинскими патриотами, чувствуют себя неуверенно. Я разговаривал с губернатором Луганской области, у нас с ним контакт есть. Он говорит, что сюда достаточно редко к нам приезжают. Здесь у нас тоже такой отшиб, пограничие. Но мы видим накапливающие силы России, мы видим обнаглевших уже безнаказанности боевиков. И я понимаю, что все это может вылиться в новое вторжение, буквально... Я думаю, что, скорее всего, это будет весной. Сейчас все-таки будет политическое давление. Мне так что-то кажется. политическое давление, чтобы от нас добиться максимум уступок. Это НАТО. Уже, в принципе, раздаются голоса о том, что НАТО когда-нибудь потом. Это по максимуму легализация признания террористов. Что сейчас происходит из подваль через несколько, некоторые средства массовой информации. Это разобщение в нашей ряды. Сейчас очень серьезно разгулялась компания информационная российская в наших СМИ. А коли ми ослаблемо що вони піддавлять. Скоріше скоріш, це буде весною. А чи не час уже назвати війну війною? От про воєнний стан, який так давно говорять, чи не час уже дійсно назвати і запровадити той воєнний стан? І, можливо, не буде тих моментів, які пов'язані, що спокійно проникають на цю територію, розгулюють і не боячись нічого. Коли буде воєнна комендатура, коли будуть якісь обмеження, певні запроваджені? От як ви вважаєте? А... Давайте так. Когда собралась группа самопомощи по безопасности и обороне, которую я непосредственно координирую, мы задали себе один вопрос. А не знают ли наши правители чего-то, что не знаем мы? А почему нельзя объявить войну? Возможно, действительно, в этот момент пролетят бомбардировщики и начнут бомбить мосты через Киев. Возможно, будут диверсионные акты на электростанциях. Почему тогда, кстати, наших диверсантов нет на их электростанциях? И мы решили делать так. Если по какой-то причине Верховный Главнокомандующий не может назвать войну войной, и если нас, как депутаты Верховной Рады, убедят, дав эту информацию, что это нельзя, то э, АТО, которое проходит у нас, э, как такой некий эрзац войны, должна иметь полное законодательное обеспечение, чтобы мы могли в АТО, не объявляя войну, полностью вести войну, дав полномочия и военным, э, консолидировав гражданское общества, введя ограничения. И мы в коалиционном соглашении прописали необходимость принятия этих законов. Ведь есть и обратная сторона медали. Если вести военное положение, то тот бардак, который сейчас есть в армии, он только умножится. что если военные будут керовать еще и гражданской сферой, давайте учитывать и это. То есть сегодня военные не могут взять, или не готовы взять такую ответственность на себя, такую широкоформатную? Понимаете, не существует такого понятия, как военные. Существуют, это все разные люди. Совершенно разные группы влияния, группировки приверженцы какого-то стиля управления. То есть нет такого общего массы военных. Тем более, что средний командный состав не доверяет высшему командному составу, который показывает себя в этой войне очень не с хорошей стороны. Есть очень непонимание позиции Верховного главнокомандующего по поводу наказания лиц в виновных военных преступлениях. То есть это неоднородная масса есть, те, которые готовы, но не понимают все сложности этого. Есть те, которым нельзя давать руки управления. Нужно сначала провести реформу армии, очень быструю, прежде всего кадровую, а потом уже давать этим людям в руки власть. Такие питания в коалиционной угоде прописаны, сколько вы готовили так. именно этот напрямок национальной безопасности и обороны. То есть там конкретные и кадровые решения так же беспосредственно? Кадровые мы не можем прописывать, потому как это прерогатива министра угу. обороны. Мы прописывали, какие изменения в законодательстве нужно ввести. То есть, например, вот там военная доктрина, мы прописывали, Какие, э, каким качеством должен отвечать, каким критериям вероятный противник. У -у -у. То есть мы не можем прямо написать Россия, это будет равносильно объявлению войны, но мы можем прописать те условия, при которых она уже врагом является. Мы писали НАТО. Кстати, после этого начали озвучивать, что НАТО у нас референдуме принимается, я не согласен. В коалиционном соглашении мы четко записали, что мы будем э, идти к НАТО. То есть э, это будет наша военная доктрина, если, конечно, мы будем придерживаться этого соглашения. І спробували э, повністю провести ревізію всіх тих нормативних актів, які мешають нормально розвиватися. Ми все це знаємо з точки это все воєнних. Воєнна доктрина. її сьогодні потрібно переглядати з самого початку? Конечно. Тобто формуючи її на етапі практично з нуля. И переглядать, кто сегодня нам ворог, кто сегодня есть наши стратегические партнеры. Россию варто внести все-таки до списка врагов на сегодня? Смотрите, давайте я объясню для зрителей, что такое военно доктрина простым языком. То есть мы четко рисуем портрет врага. Мы четко знаем, какое у врага оружие, и мы готовимся к войне именно с этим врагом. То есть если мы будем ставить себе врагом Китай, это совершенно другая картина. Или там Австралию, предположим. Сейчас нам необходимо выжить и необходимо построить государство независимо от военной угрозы. Поэтому не надо играться там, в долгосрочные игры, кто у нас будет через 10 лет враг. У нас сейчас враг Россия. Это четко прописано. Соответственно, мы знаем ее вооружение. Предположим, там танк Т-90, соответственно, может противотанковый комплекс «Дживелин» этот танк поражать. Кто поставляет противотанковый комплекс? Я очень упрощенно говорю. США. Вот наш стратегический союзник. Тем более, что а, действия России — это не просто действия, которые локальные цели в а, Украине преследуют. Это действия страны, желающих восстановить Советский Союз. И угрожают они и Литве, и Прибалтике остальной, и Норвегии той же, и есть проблемы с Казахстаном, и Белоруссия чувствует себя небезопасности. Поэтому однозначно это НАТО. То есть и от этого мы уже пляшем, просто это уже более наукообразными словами прописывают. А ты, власне, сказала, что действительно Россия досить агрессивно восприняла информацию, что Украина своей стратегической метой визначает саме напрямок до НАТО, евроатлантичную интеграцию. І вже ми почули таку реакцію з боку Російської Федерації про те, що тепер Європа повинна дати якісь гарантії для Росії, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Така поведінка Росії, можливо, от чого нам чекати надалі? Це війна. Нам потрібно очікувати війни по всім фронтам інформаційним, тобто нас будуть запутувати, збивати толку, делать так, щоб дискрітувати наших лідерів, подавляти волю по побіді. Второе – это война предательства, то есть денег. Это подкуп, это агенты, это, это и, и пятая колонна, и, кстати, журналистики в том числе. И третье – это военные действия. И четвертое – это дипломатическая война. То есть цель какая? Цель, чтобы Украина не существовала как независимое государство. Другое дело, что к этой цели можно добиться разными способами. Можно создать нового Януковича, можно расширить страну военным путем. Они ищут, они пробуют, они пытаются вести гибридную войну. А сейчас у нас гібридний мир, так mm -hmm. називаємо, і там, де у нас будет слабо, они там і пройдуть. То с якщо ми дробнемо дипломатичському плані, ані наростять здійснювати присутність. Ну це нічтожить нас, це понятно. Знаючи ситуацію, Сирина, ви сказали, що немає узгодженості між підрозділами, між структурами, ті, що сьогодні задіяні в антитерористичній операції, маючи таку аналітичний склад думок, так як ви зараз ділитесь своїми враженнями, як ви аналізуєте і що ви прогнозуєте надалі. Чи бачите ви сьогодні розуміння у вищого керівництва держави щодо ситуації, яка там відбувається, і як діяти далі, які плани будувати, настільки логічно відбуваються і вихвалюються ті рішення, які ми бачимо на сьогодні? Ну, смотрите, ми спілкувалися неоднократно з президентом, Я говорю, коли за себе і за своїх там бойових. бойових это... пройшли з другої партії з Народного фронту, інші командири батальйонів. Ми бачили, що вот наш президент он для нас являється верховною волонкомандуючим, він проблему розуміє. Другое дело, что мне создается впечатление, что все-таки в окружении президента, возможно, существуют разные центры влияния, разные центры мнений, и они же тоже свою правду ему рассказывают. Поэтому очень важно, что президент сделал именно ставку на народ, а не на долгосрочные игру, игру в поддавки с Россией. Да, мы не имеем дипломатического опыта, но мы четко видим, какие действия приносят результат, а какие нет. Поэтому я считаю, что понимание этого высшего руководства есть, им нужно больше доверия к новым людям не искать ни врагов, не думать о каких-то походах на Киев и военных переворотах, а понимать, что если мы дали результат там, на войне, у нас можно опереться и здесь. Мы воспринимаем высшее руководство державы, мы воспринимаем это свое государство, но ожидаем от них больше решительности. Сейчас нужно вести себя как государственные деятели, а не как политики. Потому что политики смотрят на настроение народа и играют на них. А государственные деятели принимают решения, даже зная, что завтра их не изберут из-за этого. Вы сказали про широкий дипломатический фронт. Віра в те, що напевно і народ може, може сьогодні багато чого. Ви розпочали отакий е, практику народної дипломатії, побувавши з, з візитом в США. Второй Ви... раз вже їздив. Смотрите, яка історія? Все очень просто. Коли ми видели, що армія не може обеспечить нашу безопасность, наших сімей на Донбасі, ми не стали довго думати о тому, що mm -hmm. или нет. Ми взяли в руки оружие, ми дали результат, ми легалізувалися качественно. да, батон Донбасс Национальной гвардии, и увидели, что не боги баш... горшки обжигают. Там масса есть людей, которые закончили академию, но не полные ли в военном деле. Второе. Волонтеры. Обеспечение армии. То же самое. Справлялись лучше. И дипломатия. Мы поняли, что проблема не в том, что нет желания Запада, а с ним не работают. Реально не создают лоббистских движений. Не, Когониусы с диаспорой. то есть действуют по каким-то устаревшим лекалам, не проявлять инициативы. Мы общались и с Маккейном, общались с другими э, лицами, принимающими решения в США. Мы общались с ними на равных. Они видели в нас такие же, как и они. То есть Маккейн, например, был в плену. Маккейн э, воевал. Он видит, что мы готовы защищать свою страну. Мы можем от себя давать ему гарантии, что мы не побежим. Можем объяснять настроение армии. Он видит эмоциональный отклик. Он видит фотографии погибших товарищей наших из-за того, что Россия полностью безраздельно господствует в видах вооружений. И другой отклик идет. Я считаю, что народная дипломатия вместе с дипломатией официальной сейчас должны полностью объединяться. Встречались вот на Шустре недавно с Тарасюком и с Чалым. То есть они тоже как дипломаты опытные полностью поддерживают это. От наскільки ефективним виявились ваш візит туди і чого можна очікувати? От наприклад, перспектива отримання союзника США, наскільки реаль, реальнішою Абсолютно. вона є на сьогодні, ніж була Абсолютно місяць реальним. тому, снити ми там були два. Я там був перший раз в сентябрі, а второй раз от буквально дві тижні назад. В сентябрі ми добивались того, щоб законопроект 2828, так називаємо біль Мамендеса, кстати, он демократ, не республіканець, був винесений на рассмотрение непосредственно. Палаты представителей. А потом через э, какое-то время нужно, чтобы за него проголосовали. Сейчас, не зимой, не летом, не весной, а именно сейчас. И уже пошли сигналы. То есть мы очень серьезно поработали. Пошли сигналы, э, выступления э, дипломатов, э, выступления конгрессменов, сенаторов. Вот тот же Портман недавно сказал, что мы mm -hmm. будем сейчас очень серьезно ставить вопрос, что в ближайшее время принять этот закон. Что за закон Мемендеса? Это статус союзника нам, вот как это было в случае с Бразилией. Это э, оружие, прежде всего противотанковые комплексы, средства связи, которых у нас не производят, и где мы проиграем в России. Летально сборная? Да? Летально, летально. Значит, э, танки Т-90 чем остановят? пальцем, либо с э, устаревшими э, гранатометами, которых тем более у нас не хватает. Та же самая история, мы не имеем средств контрбатарейной борьбы. То есть мы же сами в этих окопах-то будем сидеть. Я, например, не собираюсь отсиживаться в Верховной Раде. Если надо, будем спать в машине. Я собираюсь быть и с ребятами, быть и здесь, потому что я понимаю, что я там нужен, и я нужен здесь. Каждый должен делать сейчас максимум. Если мы понимаем, что это оружие нужно нам же, естественно, мы более убедительны, чем дипломаты. Мы не хотим говорить о том, что официальная дипломатия не нужна. Мы говорим о том, что время изменилось. Сейчас очень динамичное время, и нужно новые подходы. То есть можно ожидать где-то протягом месяца конкретного решение США, если мы сейчас продолжим угу. нашу линию, мы, кстати, договорились о создании межпарламентской группы, э, со да, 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 именно не просто группы, друж... как дружить там с семьями, угу. там ездить куда-то, а реальными людьми, которые принимают решения, с которыми нам комфортно. То есть под наши отношения, а не под мифические какую-то дружбу, чтобы поехать в командировку туда. Если сейчас посол будет вести себя более активно, а он будет себя вести более активно, если министр э, иностранных дел даст ему необходимые инструкции, которые сейчас нет. Если сейчас полностью продолжить движение в этом направлении, есть большие шансы. Я не гарантирую, простите, это нужно делать было все 6 месяцев до этого. Но есть большие шансы. И позиция президента, когда нам говорят, что президент США не будет давать помощь, нам не нужна помощь от президента США, его Конгресс может оказать. А щодо напрямку Європи, тобто ЄС, яким чином може нам допомогти Большие ЄС Президент Литви Далі Грібавська вже заявила, що вони готові надати зброю. Про яку зброю це йдеться? Можливо, ви вже можете Не так, як допомогу Європи. Я об'ясню, чому угу. Литва. Литва – це жертва, возможно, як і Польша кстати. Це вже історія називається НАТО. Тобто американці розуміють, що якщо зараз вони будуть допомагати нашій країні, то вполне возможно завтра у них будет больше шансов победить противостояние, потому что если после нас полезут на страну НАТО, им все равно придется входить в конфронтацию. А в армии США угу. очень много проблем. Я хочу сказать, они абсолютно не уверены так в своем имидже первой, первой армии мира. Тем более, что они там особо на ядерные конфликты то не рассчитывают. То есть проблема трошки складнейшая? США. Это проблема, не... вот сейчас вот Литва и Польша они поддерживают как страны, которые могут подвергнуться возможной агрессии. Угу. Это больше страны НАТО следует рассматривать. А если мы говорим про ЕС в принципе, то там очень сильные позиции России, как экономические, так и медийные. Вот недавно в Германии провели референдум ну, не референдум, а исследование, прошу прощения, угу. сорок прощения, 46% людей, ну, примерно так, считают, что Крым правильно забрал Россию. Это ее. И примерно столько же считают, что Россия никак не вредит Германии. Поэтому там на ЕС не очень стоит рассчитывать. Ну и решение принятое там много сложнее, сколько зависит от Одна країна заблокувала і рішення практично так. ухвалити неможливо. Так і, а от щодо парламентської діяльності, вашої я вже так зрозуміла, що ви не плануєте займатися лише парламентською, залишивши можливості Я це узгоджується з правом, Чи не буде там сумісництва? Ви врегу... маєте врегулювати це питання? Смотрите, ну достатньо просто. Я являюсь воєнним резервістом. Это не военнослужащий, это военный резервист, то есть держава на нас здорово сэкономила 1200 гривен, это средняя оплата нашего бойца, но есть и преимущество. Я вообще за свою работу не получаю никакой оплаты, то есть я являюсь безоплатным. И, соответственно, мой статус не вступает в конфликт со статусом народного депутата. Но я хочу сказать так. Мое желание полностью сделать все, чтобы моя страна победила и быть полезным на всех местах, где я могу быть полезным. Она имеет свой предел. Если я увижу, что идет профессиональный конфликт, я буду выбирать. Сейчас пока такого конфликта не вижу. Есть очень много времени на раскачку. А, главное, что а, принимать те решения в том месте, где я тебя и жду. Вот я отработал со своей группой концепцию по безопасности и обороны. Я ее предоставил. Будет необходимо голосование, буду голосовать. Будет необходима помощь моим ребятам, я поеду туда. Когда я вижу конфликт интересов, я, естественно, выберу как ответственный человек ту или иную. То есть вы оставляетесь командиром добровольческого батальона Донбасса. Поймите, я руководитель, я создатель вооруженного отряда Майдана народа. То есть я не имею права, особенно пока у нас 92 человека в плену, которыми особо никто не занимается, кроме нас и отдельных там людей действительно в СБУ, которые серьезно серьезно сейчас понимают, что даже переговоры нужно вести с позиции силы. Нужно находиться на линии фронта, нужно идти захватывать этих террористов. Нужно не особо бояться, что там какие-то будут проблемы с нашими ребятами, потому что они боятся и уважают только силу. И тогда все будет хорошо. То есть много вопросов, много своей ответственности. Я Не можу взяв на себе ответственность новую, кинути ответственность старую, поки не регулюємо всі ці И досить коротко. Ми завершуємо нашу розмову. Стосовно парламентської діяльності, ви будете працювати в комітеті з національної безпеки та оборони, Скоріше наскільки зімо, я розумію? Так, Мені цікавить також міжнародна діяльність, но да, конечно. А 100... багато розмов ходить, що комбати в Верховній Раді можуть об'єднатися. Ми побачимо так. таку іншфакційну групу комбатів. І які напрямки, які принципові питання ви вже підготували сьогодні на першому етапі своєї діяльності? Смотрите, це більше не група комбатов. Це більше група, ну, робоче названня «Укроп», значит, это больше группа людей, які способні до в виду не до діструктивних дійснів, а до будь-яких дійснів, до роботи на результат. Ми туди приглашаємо волонтерів і громадянських угу. активістів, Но ну, прежде всего это э, реальные шаги, которые принесут результат уже завтра. Это вот как дипломатия народная. Это вопросы принципиальные. То есть мы должны добиться того, чтобы коалиция реально работала, не было куларных договоренностей и чтобы максимально взаимодействовать с обществом. То есть мы собираемся сделать так, чтобы коалиционное соглашение реально работало и реально родины. И контроль и принятие участия в работе. Мы не можем контролировать не работая. Дякую вам за те, що знайшли час. І завітали до нас Семен Семенченко, легендарний комбат добровольчого батальйону Донбас, народний, новообраний народний депутат України від об'єднання Самоповіч був гостем нашої студії. Бажаю вам успіху дякую. і сподіваюся на наступні дякую. зустрічі. Нашим глядачам я дякую за увагу. Дякую за те, що довіряєте парламентському телеканалу. Залишайтесь з нами надалі. Миру. Всім і спокою. До побачення.